DVI, Disaster Victims Identification, которые используют в своем арсенале три методы. Это ДНК, это отпечатки пальцев и постоман статусу. проходит идентификации. Они сравнивают постмортем записи, то есть те записи, которые делает судмедэксперт эксперт уже после смерти. И антимортем это те, которые есть в наличии в карточке врача. Но в нашей стране это не может быть... В принципе, предложено, потому что есть некоторые сложности. Например, есть ли у всех стомат-карточки, да, стомат-записи? Это первое. Второе, правильно ли, корректно она заполнена? Потому что это все зависит от того, кто это делает. Медсестра, ассистент, врач. И по какому алгоритму это делается? Есть ли цифровая база? Цифровая база данных. Даже если нет, то все данные должны оцифровываться. И зависит для этого человеческого фактора, каждый человек может делать ошибку, он устал, он спешит. И поэтому компьютер в этом плане намного э, лучше. Наша цель была найти аргумент, который будет уникальный и общим в один и тот же момент. Например, э, мы нашли это, мы так считаем, потому что это панорамный снимок ортопантомограмма, в которой есть достаточное количество уникальных характеристик. Это анатомические... Э, образование это зубы, это междузубное, междузубное пространство, это синусы, и э, это в то же время общее, потому что это поширено. например, в нашей клинике э, не начнут лечить пациента, пока им не сделают панораму, потому что это сильный э, диагностический э, метод. И если вы хотите протезироваться или или, или продонтологии, вас так, также сделают ортоподомографический снимок. Э, уже были представлены несколько методов по анализу э, рентген-снимков, но для комплексной проведения комплексной идентификации их недостаточно, нужно э, усовершенствовать для того, чтобы ввести количественный и качественный анализ рентгенологических снимков. Целью нашего исследования было э, исследовать 220 снимков рентгенологических и сравнить с базой данной нашей клиники э, для, для проверки эффективности нашей методики. Uh, мы применяли алго алгоритмы SURF, 2DH uh, Wavelet и интегральное изображение Commins TS-IDD. Uh, с, с помощью этих мы, uh, алгоритмов мы анализировали и искали уникальные характеристики. Это uh, сегменты, кластеризация структур, экспериментальный анализ совпадений. Uh, мы искали эти уникальные характеристики с помощью surf, это Speed Up Robust Feature, который был предложен доктором доктором в 2006 году, как метод компьютерного распознавания объектов. Он базируется на калькуляции дескриптора TodayHalf Variable Feature, который используется алгоритм интегрального изображения. Дескриптор был использован для классификации сегментов или секторов. Гарлайк -like характеристика это квадратная структура, сторона которой равна диаметру круга в выбранной области, где сумерится интенсивность пикселей, распознается и анализируется, проводится калькуляция данных и сводится для будущего программы классификации. Вот этот снимок, всем известная башня. Она не сильно ровная, пизанская башня. Я сделал другой снимок под другом, другим углом. И мы, как люди, мы видим это и можем проанализировать, что это одно и то же здание. Но для компьютера, если мы просто их сопоставим, это будут разные снимки, потому что они не совпадают. Поэтому нам нужно научить компьютер видеть нашими глазами. Видеть и анализировать под разными углами, что это одно и то же изображение, одно и то же здание. И у нас это как бы получилось. Алгоритм Минс – это кластерный метод, метод, который используется для раздела комплексов объектов на К-группы, а потом в э, диферен... соответствии с их дифференциацией, Потом он сводится, вот ну, так он выглядит, и мы их э, применяли для вот, нашего исследования. Теперь непосредственно к нему. Мы выделили 7 групп, которые основывались на, мы основывались на дентальном статусе и эпидемиологии. Первая группа Рентген-снимков ⁇ рентген снимков, это личности, которым не было произведено никаких рентгенологических, э, стоматологических вмешательств. То есть мы видим здесь анатомические структуры, мы видим каррис, э, какие-то адентии, но э, рука стоматолога здесь не было. Но тем не менее, наша программа находит характеристики, которые она может проанализировать, на основе которых может потом сделать экспертный, ну, то есть сделать анализ. Группа вторая была, это э, пациенты, которым сделали только терапевтические вмешательства, это пломбы и додонтия. Здесь уже у нас есть больше характеристик, которые мы можем проанализировать. Третья группа – это пациенты для, с ортопедическими какими-то вмешательствами. Это и коронки, и мостики, и вкладки. Здесь уже у нас есть э, тоже к чему, что проанализировать, что сравнять. Э, так выглядит уже записанный цифровые данные. Четвертая группа – это личности с измененным стоматостатусом, с комплексно измененным стоматостатусом. Слева мы видим пациентку, инициальный снимок. Второе – там уже там есть и имплантанты, и мостики, и мы что-то изменили, что-то удалили. Но, тем не менее, мы решили проанализировать. Пятая группа – это личности с адентией частичной или полной. Но, тем не менее, есть анатомические структуры, есть методы, благодаря которым можно провести идентификацию. И шестая группа — это прицельные снимки, на основании которых мы можем судить принадлежность тому или иному панорамному снимку. То есть по панорамным снимкам тому или иному человеку. Ну и седьмая группа — это была контрольная группа. Вот. Количество рентгенограмм, Итак, в результате мы получили 7 снимков, которые не получили, мы не могли идентифицировать, потому что плохое качество изображения. 21, 22 снимка не могли быть найдены из-за малой информативности. Ну и 21 снимок не был найден аналогов вообще. То есть даже близко. По результатам, сколько было идентифицировано, как видите, второй, четвер... третьей, четвертой группе наиболее Количество э, рентген-снимка, которые мы смогли идентифицировать, и э, вот использование этого метода э, предусматривает проведение эффективной идентификации по стомат-статусу. Потому что э, пантомограмма э, это плюсы это большая распространенность. Это не надежность, легкость и быстрота и визуальный контроль. Это еще один очень важный фактор, потому что программа нам может выдать только несколько снимков, которые подходят, и уже мы, как операторы, можем визуально проконтролировать и закончить идентификацию. Метод показал свою, подтвердил свою надежность. И потом мы решили уже усовершенствовать. Например, привязать к антропологическим индексам привязать к ментальным отверстиям те структуры, уникальные характеристики, которые находит наша программа. Это еще увеличит ее надежность. И плюс э, этой программы еще в том, что э, не обязательно это применять в рентгенологии, в стоматологической, для стоматологических снимков. Это может быть как метод для вас, как экспертов в различных областях. То есть мы вам предлагаем решение, которое может быть э, применено и в вашей области. Yes. Так что спасибо за внимание. Спасибо. Вопросы? <связать> у меня такой вопрос. Можно? Да, да, да. Вы Александр сказали какую я... фразу, что у нас не лечится там от поликлиники никого, пока не сделают атомно-томограмму. Э, а на каком это законе такое? Спасибо большое. Это, это... За... скажите, Александр это, Александр просто... это стоит денег сделать эту томограмму? Александр, вы же просто насилуете народ. Спасибо большое. Ну, мы делаем э, цифровой атомно снимок, э, рентген, э, э, рентгеномонтажение э, рентген, да? да, меньше. Рентген нагрузка меньше, чем в простом аналогичном. Нет, это не бесплатно, но это для диагностики и для профилактики. Потому что очень часто можно найти какие-то новообразования. И много клиник так делают. В нашей клинике так же это делается. Человек пришел, у него кариес третьего зуба. Надо или вырвать зуб, или запломбировать. Все больше ничего ему не надо. Мы не лечим зубы, мы лечим комплексно весь стоматологический. А я не хочу комплексный. Спасибо большое. Поставить, пожалуйста.